Привет, друзья! Вы на канале Автобонус Групп, мы в Немец-Авто в Серпухове. Сегодня к нам приехал Volkswagen Touareg, у которого заклинило пневму, она не опускается. Скорее всего, проблема в клапане. Сейчас мы вам покажем, как мы это лечим. Итак, мы видим клапан, он находится в верхней части пневмы. Сейчас попробуем его выкрутить, не снимая пневму. Если не получится выкрутить, ну тогда, конечно, скидываем пневму, выкручиваем. Итак, клапан мы выкрутили. Обычными пассатижами зажимными не проблема вообще. Теперь мы просверливаем вот здесь мембранку сверлышком на 3 или на 4. Главное, чтобы он дуться начал. Как только дуться начнется, прикручиваем его обратно и надуваем пневму. Но у нас их два, сейчас второй тоже будем выкручивать. И потом все просверлим. Клапана мы просверлили. Теперь обратно вкручиваем в баллоны и накачиваем пневму. Итак, мы вам показали, как с помощью маленького отверстия продлить жизнь клапану пневмоподвески, не покупать новый, который стоит просто космос. Если у вас остались вопросы или есть предложения, пишите в комментариях. Всем пока!